Сейчас покажу вам, как проходит мой день. Обязательно каждое утро просыпаюсь и готовлю яичницу. Яичница добротная с мяском, с помидорками, с яичками на себя и на мужа, на нашей любимой сковородке чугунной. Дальше приступаю к работе. У меня созвоны рабочие в основном в первой половине дня. Сегодня я выбралась после обеда на морешко. Жить у моря — это, конечно, просто супер прекрасно. Встретилась со своей другой, пообщались, помедитировали, построили планы на будущее. Это, конечно, полный кайф, когда после работы есть еще время пойти куда-то расслабиться. Море — это, конечно, прекрасно, но даже если у вас есть рядом какой-то парк небольшой, обязательно ходите, отдыхайте, расслабляйтесь.